Здравствуйте, дорогие друзья, и добро пожаловать на мой канал. Сегодня мы отправляемся в путешествие, полное солнца, моря и невероятных пейзажей. Да-да, вы угадали, речь пойдет об Албании. Эта маленькая страна на Балканах хранит в себе множество тайн и сюрпризов, о которых я вам с удовольствием расскажу. В этом видео мы разберем все, что нужно знать перед поездкой в Албанию, от местоположения на карте мира, спойлер, не все так просто, до особенностей местной кухни. А она того стоит, поверьте. Так что устраивайтесь поудобнее, налейте себе чашечку ароматного чая или бокал чего покрепче. И приготовьтесь к порции полезной информации и, конечно же, хорошего настроения. Итак, друзья, начнем с географии. Несмотря на то, что многие слышали об Албании, не все точно укажут ее на карте. А зря. Ведь эта страна, словно драгоценный камень, спрятана на Балканском полуострове, на юго-востоке Европы. Представьте себе, с одной стороны, Албанию омывают лазурные волны Адриатического моря, с другой – бескрайние просторы Ионического, а по соседству расположились такие колоритные страны, как Черногория, Косово, Северная Македония и Греция. Вот такая она, Албания, в самом сердце Балкан. Ну что, друзья, уже хочется паковать чемоданы и отправляться в путь? Не спешите, хотя, если честно, долго возиться с документами вам не придется. Для граждан многих стран, включая Россию, въезд в Албанию возможен без визы на срок до 90 дней. Представляете, целых 3 месяца наслаждаться албанским гостеприимством, не тратя время и деньги на оформление визы. Но, как говорится, доверяй, но проверяй. Перед поездкой все же рекомендую заглянуть на сайт посольства и уточнить актуальную информацию. Итак, визу мы оформили, чемоданы собрали, пора отправляться в путь. Но как передвигаться по этой гостеприимной стране? Не беспокойтесь, друзья. В Албании хорошо развита сеть автобусов и маршруток, которые связывают все основные города и туристические места. А для любителей самостоятельных путешествий есть возможность арендовать автомобиль. Только имейте в виду, дороги в Албании – это отдельное приключение. Будьте готовы к горным серпантинам, узким улочкам и некоторым особенностям местного вождения. Впрочем, об этом я вам еще расскажу. Конечно же, никакое путешествие не будет полноценным без знакомства с местной кухней, и Албания в этом плане не разочарует даже самых искушенных гурманов. Представьте себе, с одной стороны, яркие краски средиземноморской кухни, с другой – сытность и душевность блюд балканских народов. Обязательно попробуйте свежайшие морепродукты, приготовленные на гриле или в томатном соусе, традиционные мясные блюда, такие как таве кози и фергеса, а также местные сыры, от вкуса которых можно просто язык проглотить. И не забудьте про местное вино, оно того стоит, поверьте. Многие туристы волнуются о безопасности в незнакомой стране. Спешу вас успокоить, Албания считается достаточно безопасной страной для туристов. Конечно, как и в любом другом месте, здесь есть и свои нюансы. Но если вы будете следовать основным правилам безопасности, не оставлять вещи без присмотра, избегать сомнительных районов и быть внимательными на дорогах, то ваше путешествие пройдет без неприятных сюрпризов. Вот и все, друзья. Мы с вами разобрали основные моменты, которые нужно знать перед поездкой в Албанию. Надеюсь, это видео было для вас полезным и интересным. Если да, то не забудьте поставить лайк и подписаться на мой канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Впереди вас ждет еще много увлекательных путешествий и открытий. А пока до новых встреч. И не забывайте, путешествуйте, мечтайте, открывайте для себя мир. Пока.